А, вы художник? Я нет. Я учусь. У меня идея. А? У меня идея. Видите? Ясно. Сильный президент, сильная страна. Какая идея? Давайте выберем Путина. Здесь у нас? Ну да, тут же написано сильный президент, сильная страна. Ну, А сильнее Путина никого нету в мире. вы так правда считаете Да, или 100%. хотите посмеяться? Нет, серьезно. Я тоже так считаю. Так нахер нам Дадон, давайте Путина выбираем. Не, ну пока пускай будет, ради бога. Дадон никто. Он даже не Путин. Ну хорошо, что он хотя бы держится более-менее, хотя и не в кадре. Вы хотите, давайте я вас сфотографируем? Давайте, если хотите, фотографируйте. Вас? Да, можете. Так на ваш телефон? Ну что ж, действительно, сильный президент, сильная страна. Хотя наоборот тоже правда. Немного гротескная ситуация на самом деле. Почему бы нам не войти в состав Российской Федерации и не выбрать президентом нашего родного, любимого Владимира Владимировича Путина?